Красный. Поехала. I hope I didn't break the rule too much. Гостиница Рубин. Рубин Hotel. Shell's office. Газпром and Shell's office. Шелловский, газпромовский офис. Приехали. Едем в библиотеке. Снефть. Занимается проектированием в сфере градостроительства и консалтингом. Добавлю, он принимал участие в составлении концепции пространственного развития Южно-Сахалинска. Тротуары Южно-Сахалинска посыпают каменной крошкой, чтобы избежать гололедицы. Многие пешеходы